Привет всем! Сегодня я попробую для вас рассказать о работе в Южной Корее. Вообще, что это такое и какие виды работ здесь бывают. Поехали! Let's go! 우선은 Корея, Россия жана икки эре болып келелер. Олата вот. Я же по-русски. Здравствуйте из Кореи. Это опять мы. У нас тут сегодня погода теплая, почти как лето. Можно в футболках, в шортах ходить. Я обещал вам рассказать именно на русском, потому что в тот раз видео залил я на якутском. Потому что мне трудновато говорить. Что там? Истребитель когда идет? Мне трудновато говорить на русском, потому что я сам родом из Якутии. А так вот постараюсь особо не судить и строго. Ну, рассказываем, короче. Мы вот сегодня отработали, заработали по 80 тысяч вон. Это получается в рублях где-то 4000 рублей. Вот сегодня. Завтра тоже поедем в 6 утра. Вообще, вот что нужно, чтобы приехать работать в Корею, сейчас я вкратце расскажу. Россиянам дается 2 месяца, только 60 суток безвизового режима. Вы можете находиться в Корее, да, и как турист вам визу никакую не дают. Вы просто проскачиваете, ну, подходите в этот паспортный контроль, вам ставят на паспорт печать, штамп, что вы имеете право находиться в Корее в течение 60 дней, то есть 2 месяца. После этого вам надо будет пересекать границу, то есть поехать или в Китай, или в Таиланд, или куда-нибудь еще там поторчать. Можете вот на следующий день буквально вот собака в Корее. И это буквально вернуться в Корею, и вам дают еще 1 месяц. И вот люди спрашивают вообще, вот что нужно, чтобы приехать работать в Корею. Нужна загранпаспорт нужен просто, и все. И ничего не надо, вам надо просто купить билеты туда и обратно. И все, прилетаете. Целью туризма. Да, с целью туризма. Никому не говорите, что вы сюда едете работать, потому что запрещено это законом. Туристы не должны работать. И рабочую визу дают тем, у кого бабушка кореянка или дед кореец. Ну, этническим корейцам в основном дают. А нам, простым обычным россиянам, Миша и Коля, вот такие вот, допустим, вот визы рабочие не светят. Могут дать визу, вам сделать визу учебную, но это дорого стоит. Могут сделать визу лечебную, медицинскую визу. Но это очень дорого стоит. И я думаю, за 2 месяца... не за 2 месяца, виза дается на полгода, да, на 6 месяцев. И виза стоит очень дорого, и думаю, не резон, потому что люди тут приезжают, и некоторые даже через неделю уже убегают, возвращаются домой, обратно в Россию, потому что работа, как вы поняли, здесь нелегкая. Если работа была бы легкая, то сами хангуки бы работали бы, и все. А так вот, самую такую трудную работу они дают, конечно, кому? Нам и вам, вот, приезжим. И хочу рассказать вообще, вот, люди, которые здесь работают, работы в Корее делятся на 2 вида. Первые люди, это которые приезжают сюда работать, это те, кто именно вот приезжают в целях заработка. Допустим, вот именно деньги, чтобы... Смотрите, как бабушка моет машину.
деньги заработать. У кого кредиты, ипотека и большие проблемы, они сюда за деньгами приезжают. И второй вариант, второй вид людей, которые сюда приезжают, они приезжают именно посмотреть в Корею, пожить просто, побалдеть там, погулять по Сеулу. И в то же время вот параллельно зарабатывать деньги. Вот. Если вы относитесь к первым, да, вот этим людям, которым нужен заработок, то получается вам надо лучше работать в таких работах, как поля, жить в домах, которые предоставляют работодатель. Потому что жилье стоит здесь очень дорого. Все равно, что как у нас в Якутске. В рублях где-то получается 20-25 тысяч рублей. Вы должны будете заплатить за хату каждый месяц. И здесь вот, когда люди работают в городах, их кормят только один раз в день. И получается, на еду вы тратитесь намного больше. Тут не дешево, да, еда очень дорогая, мясо очень дорогое. И прикиньте, вот хлеб стоит 3 чоника, это 3000 вон. В рублях это будет 150 рублей. Вот сравните с Якутском. Вы же не будете каждый день покупать хлеб в Якутске за 150 рублей. А здесь очень дорого. Вот поэтому тем людям, которые хотят именно заработать денег, им надо жить на островах и работать на полях, потому что там жилье предоставляется, кормят 3 раза, и вы можете какое-то, ну, хотя бы сбережение у вас будет, и сможете накопить денег и вернуться домой с деньгами. А тем людям, которые именно хотят работать на фабриках, жить в городах вот таких, чтобы магазины были, соблазна много было, не чтобы клубы всякие, караоке, гулянки были. Вот, да, вот тем советую вот жить в таких домах, как мы, и снять квартиру и работать, допустим. Вот будете работать, будете платить за квартиру, и немножко денег останется на еду, на карманные расходы, вы можете покупать себе шмотки, все такое, и просто тупо жить. Помимо того, свет, газ очень дорогой. Да, помимо квартплаты, вам еще будут приходить квитанции за газ, за свет, и они очень-очень дорогие, потому что тут у них природного газа нету. Вот поэтому газ здесь очень дорогой по сравнению с нашими, короче. И мясо очень дорогое. И еще что хотел сказать. Если вы хотите жить в квартире, допустим, вот по несколько человек и скидываться за квартплату, то вам надо именно вот таких людей найти, ну, не знаю, вот родственных душ, что ли, типа родственников, там, с братьями, с сестрами жить можно, потому что жить с людьми незнакомыми не советую, это, во-первых, опасно, во-вторых, ну, сами знаете, вот, и еще вот есть такое понятие, как предоплата и залог. Когда, допустим, вы снимаете квартиру, в основном, ну, почти всегда и почти везде люди, хангуки, которые сдают вам квартиру, они требуют с вас или ID-карту, или залог, первый залог. А залог стоит очень дорого, где-то до миллиона вон. И вот такие деньги найти очень-очень трудно. Вот поэтому вы не думайте, что квартиру снять здесь очень просто. Вот. Мы пришли вот купить кое-какие продукты. Так, что еще могу рассказать? Да, вот о работе я рассказал. Работа трудная. И сроки именно вот люди могут находиться в Корее 2 месяца, я сказал. Но некоторые люди, именно те люди, которые именно влились, допустим, вот, ну, вошли в ритм с Кореей и все такое, они хотят остаться надолго. И вот, я советую всем через 2 месяца уже покинуть страну, потому что вам поставят на паспорте депорт, и вы уже в Корею
навряд ли потом уже попадете, потому что даже если депорт ставится на паспорт где-то на 3 года, на 4 года, в зависимости от сколько дней вы просрочили, и есть ли у вас уважительная причина и все такое. Если вы ничего не сможете им объяснить, то вам просто поставят депорт на 4 года или на вплоть до 6 лет, короче, до 10 лет даже, вот говорят. И даже если по истечению вот этой времени вы захотите попасть именно в страну, в Корею, то вас просто будут гнобить всякими вопросами, на допрос отправят и все такое. Там, если у вас не будет уважительной причины, вы просто хотите, опять же, как турист проскочить границу, то вас вряд ли уже сюда впустят, потому что уже будет для вас дорога уже закрыта. Вот поэтому через 2 месяца, вот наша знакомая, как она сделала, 2 месяца здесь торчала на острове, работала, а потом уже денег накопила, и по истечении срока, то есть через 58 дней, да, примерно, мы уже вернулись домой в Россию, а она с нами, короче, в аэропорт и улетела в Филиппины. Она там отдохнула где-то вот пару дней, и на следующий день, ну, через пару дней она вернулась уже в Корею, и ей поставили еще 1 месяц и уже дали. В итоге, ну, билет до Филиппин стоил где-то 7 тысяч рублей. В итоге она потратила 14 тысяч рублей туда и обратно на билет. И еще там, ну, поваляться в отеле и все такое. Отель она забронировала через booking.com, как и все. И она вернулась в Корею. Еще месяц, короче, поработала. И все. И у нее, как бы, она легально здесь находилась 3 месяца, получается. Вот так вот люди делают. Здесь в маркете, вот смотрите, что продают. За 6500 это кальмары, креветки можно за 3 чоника купить. Вот это мидии разделанные и ракушки всякие, короче, морепродукты. Мясо сколько стоит? Мясо 8830, 10 тысяч вот этот кусок стоит. 10 тысяч это где-то 500 рублей. 1590 вот этот рулончик. Это свинина, походу. Здесь 15 тысяч стоит вот эта байда. Короче, нарезка. Вот 15 тысяч. За 100 грамм ничего не 240. Итого тут 898 грамм, это 11 тысяч. 11 тысяч. 130. Это вот это нарезка. Это Тонким слоем, короче, нарезана вот эта говядина, и вот так стоит. Вот банка пива стоит 1500 вон, допустим, для любителей пива. Вот пиво с сухариками 2050, банка пива. А бутылка соджу стоит 1350 вон. На следующем видео я расскажу о том, как проскочить таможню, как надо себя вести, как надо одеваться вообще, какие документы нужны, что купить, билеты, как покупать и все такое. На все эти вопросы я отвечу и, ну, сделаю отдельное видео и залью в YouTube тоже, и ссылку отправлю по группам, по WhatsApp. Так что поставьте палец вверх, подписывайтесь, чтобы не пропустить следующее видео. И задавайте вопросы в комментариях. Я постараюсь на все вопросы ответить. Что вас интересует и все такое. Все напишите, оставьте все вопросы в комментариях внизу под видео. И в следующем видео я постараюсь на все вопросы ваши ответить. Ну все, всем удачи, всем пока.